Вот подошли ближе к этой реке. Прям горная река внутри залива прям. То есть вот тут спокойно, а там вот где пена, просто идет стрим. Офигительный стрим просто. Вот такой вот физический эффект. Интересный, а? Буквально прям граница, прям на воде. А? Интересно, турбулентность такая. Эти лодки просто унесло куда-то. Это желтое вообще там унесло. Это вот разворачивает, нос попал в стрим и сразу ее разворачивает. Видите, какая скорость разворота.